Привет, ребята. Ребятушки, всем привет. Выскочил живой из-под этой печки. Сейчас вам кусочек вставлю. Вот отсюда он выскочил. Сейчас я вам кусочек вставлю сюда. Живой. Отделался, короче, легким испугом. Да. Да. Ну, немножко там в трусы у него. Да, легкий испуг. Короче, так, вот что тут получилось у нас с этим домом. Все, мы тут уже почти поразбирали, разобрали. Сейчас вот эти вот щиты ждем, как оттает. Ну, будем потихоньку, короче, кромсать, пилить. Сейчас с той стороны вам покажу. Вот тут вот надо что-то думать, разбирать полы. Это все освобождать. Что так вот. Двойной пол черный, внутри вот такая вот стружка. Идет дело потихонечку, идет. Вон уже тут немножко накидали, 5 минут прошло. С это пильнем. Там начнем разбирать. Надо печку еще как-то туда эту завалить, попробовать. Вот он уже почти шевелится ломиком. Сейчас упереть туда. Бабка печка. О, нифига тут. Мертвенько закрыто. Наверное, 1000 лет ее туда никто не лазил. Ну, в этом, может, там что даже и спрятано, да, вот. А потом посмотрим. Можешь, кстати, сразу даже туда залезть. Смотри, что там. О, там золы сколько. Ну, посмотрим, может, вдруг там что-то. Все замерзшее там, да? Да. А здесь нету ни хрена. Нету? Да. Одни ледышки. Да ладно, хер с ним туда. Я вон тоже все руки уже Но. захерачил себе. Вон, клад найдем тут. Ну, тут нахер клад. Да. Ладно. Пусто. Попробуй его воломиком ее. Пойдет она, не пойдет. Ну, вот, хотя бы кирпичи пошевелить здесь, вот эти вот. В щелочку засунь. подожди, Ну, в надо. щелочку засунь. Вот ее надо разбирать как. О, дымоход. Фига. Эх. Да. Вроде идет потихонечку. Пойдет. Тихо, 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 тихо. Ну там что-то бурчит. Что там такое? Подожди. Баночка. Коробочка. Неси сюда ее. О, коробочка. Дальше-то нет там ничего. Ой, не видно больше. Чисто тут, смотри, как будто тут дыма не шел, как будто специальная Но. дырка такая, да? Вообще Не даже черная. не закопчено. Не закопченная, ничего, да? Вообще чистая. Никто не видит. Ну. Иди сюда, никто не видит. Пойдем туда лучше. Хера себе. Нету у нас ничего. Ничего у нас нету. Фига.
Ага. Это кто-то, смотри, наверное, копил или что-то, я не знаю. Или думал, что скоро придут за ним на наручниках. Вон. Ага, ну. О, какая. Она может, кстати, вот такая золотая быть. Значит, она золото не окисится же. Но оно не должно Ты окиситься. смотри, сохран-то такой, да, Ну, вздумал? так там, видишь, там сухо. Там оно даже не копченое, ни хрена. Считай, чистенькое, дымоход. А что там интересно, бляха, если потом, может, карман какой делали, бляха, прятали на самом деле. Чтоб дымоход, а там дымом бы все было. Блин, пойду я еще посмотрю. Понимаешь? Полазим. Нифига себе, ребят. Тебе придется эту печку полностью разбирать там. Да, тут даже видно, что это сажи нет. Такой карман какой-то. Эх. Все кончается там. Фига себе. Заначка, да, в печке? Копеечек, наверное, с дырочкой. А, с дыркой даже? Ну. А что это такое? 20 копеек с дыркой. Ну это просто, наверное, самодельная дыра. Наверное. Ты смотри, да? И А что современная. золотые Недавно, что ли? были? Наверное, недавно спрятали перед переездом. Может быть. Может, хотели вернуться, забрать. Да не успели. Да Вова, тут как тут. Ну. Не говорите. Ой. Может, еще есть, да? Ну да. Что-нибудь тут. Может, где что-то. Веселые люди жили. 1589 года клад. Прикинь? Да. Вот это да. Вот это жесть. Ладно, давай пилить тогда уже что-то. Да, давай, наверное, здесь. Не везет нам на золото. Пол? Давай пол начнем. Вот эти хотя бы отрываем. Пилину. Вот так вот, ребятки, работаем здесь. Доски хоть более-менее, но эти тоже какие-то боковые. Смотри, Смотри, вот здесь еще одна банка. блин, еще они одинаковые, что ли? Да сейчас скажут, что подложили. Смотрите, Вот две, еще ребят. одна. Еще вторая такая же. А тут что? Ну пойдем. Фига. Выворачивай его. О, тоже копейки. А что такое? Вот это да. 10 рублей. Какого года? 92-го. Клад 95-х годов. Лет 10 пролежал. 12-13. И тут еще, да? Смотри, сохран какой. Ну. Видите, А все что там хозяйства. сухо? Оно что там не будет? А дома разобрать, потом посмотреть по годам. Смотри, тут какие-то еще 50 копеек. 50 копеек. Я думал, золотые 50 Ага. копеек. Знаешь, такие маленькие Да. же есть. Смотри, пуговка даже какая-то. Хера себе дела. Целый меч. Рубль. Ага. Я, кстати, такой где-то находил один раз. Помню. Да. Круто, круто. Отлично. Ну, фотка будет отлично. Ничего хорошего, но все равно в коллекцию пойдет. В коллекцию пойдет. Хера себе дела. Давай дальше рвать. Что там есть?
Может там что-то покруче есть. Ну. А, смотри, в этом углу, да? В этом углу дома запрятали. Придется это, Вова, государству сдать нам. Сейчас Точно. придется нам в милицию ехать и сдать, в милицию написать заявление, что мы нашли клад по такому-то адресу. И все, что мы нашли, короче, сдать. А потом нам, может быть, 25% от проданного дадут на слово. Или дадут по 25 лет каждому. Вот именно, неизвестно, что дадут. Нафиг, я, наверное, этот ролик скидывать не буду. Но. И вы никому не говорите про это. Ни с кем даже не делитесь, не думайте. А то точно нас небо в клеточку будет. И это в полосочку березки. И березки, что я там продаю, будут в полосочку. Кстати, там у меня есть магазин на моей странице ВКонтакте. Если качественные армейские вещи хотите себе приобрести, я не говорю Китай, а чисто из армии. Переходите по ссылке, подписывайтесь ко мне в друзья ВКонтакте. Ссылка будет на контакт на мой в описании под роликом. И магазин мой будет армейский, тоже ВКонтакте. И под роликом будет ссылка на него. И покупайте себе там. И от моего канала не забудьте сказать, что вы от канала Деревенские замуты. Да, вам будет скидка. Сено, и оттуда лошадь такая. Хам-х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 ам. Прикинь. Ребята, у меня даже настроение поднялось. Мы все-таки клад нашли. Мультики посылают. Куда идете искать? Тут такого старого ничего нету. Тут только что звездочка, значок всегда готов. Все монеты наверняка не больше 100 лет им. Так что ничего мы не нарушили, да, найдя этот клад. Да даже если нашли, мы все равно его сейчас в милицию потащим. Ладно, давай сейчас соберу это все нафиг. Может, обратно все туда упрячем? Нет, обратно, наверное, не надо. Не надо. Короче, там берцы в магазине, натовская форма, березки российские, современная форма, немецкая форма, там вся форма, обувь немецкая, швейцарская, английская. Короче, переходите туда, в магазин, полазьте, там всего. Цены такие на нашу форму, на березку, там форма березка армейская, толстая, не Китай, стоит 2500, там что-то такое. Я себе даже заказал. Все, погнал я работать. Да, ребят, всем пока, давайте, все, начнем мы работать. Такой коротенький ролик, потому что у нас уже не стоит снимать больше после этого клада. Все, всем пока. По обычаю счастья вам, здоровья и детям здоровья обязательно. Подписывайтесь на 3 канала: Северные замуты, Рыбацкие замуты и Деревенские замуты. Поисковой магнит рыбалка. Всем пока. Я пошел, повез, вернее, сдавать клад в милицию.